Ой, ну сегодня была тяжелая игра для нас, потому что вы видели, мы играли совсем таком в экспериментальном составе. В первой половине, я думаю, мы допустили очень много ошибок, и это сыграло злую, так скажем, шутку с нами дало больше уверенности Одессы и, в свою очередь, немного отодвинуло нас от победы. Во второй половине я, я считаю, что мы сыграли немного лучше, но все-таки. Все-таки этого не хватило, чтобы победить. Ведь, по сути, сегодня была первая у нас, скажем так, тренировка 5 на 5. Вы в этом составе, и, скажем, ребята, и я в том числе, все должны были, так сказать, перестроиться на новые роли, на новые, скажем, акценты как в защите, так и в нападении. Плюс Одесса сыграла, где-то мы дали им почувствовать игру, и потом они уже забили несколько сложных мечей. Все вместе получилось скажем для нас недостаточно для победы, в свою очередь для Одессы лучшая игра. Ты был бравым капитаном, насыпиться важного за данного матча, получив а то что ты ну ты носил, носил, скажем так, ну капитаном у вас на такие ситуации ваш или командный. Ну я в принципе даже когда и не был капитаном, это скажем есть какая-то ответственность, но все равно игрок должен как и не капитан поддерживать всех сейчас это больше как бы может ребята ждут те кто меньше там получал игрового времени кто ну кто кто скажем так молодые игроки они немного, ну как бы, и они ждут немного помощи, немного их нужно, скажем так, подбодрить. Когда они сделали ошибку, нужно наоборот не, не сказать им вот так вот ты там не попал, ты сделал ошибку, а наоборот сказать давай старайся. Я думаю, что в, в этом больше суть капитана на данный момент. Перед матчем ты казал, что важно трибун. Я сегодня почувствовал это. Да, конечно, конечно, особенно. Хотелось бы, конечно, больше поддержки, когда соперник пробивает штрафные, особенно когда он может промазать от болельщиков. Но в целом, конечно, это был, это, это был вот этот игрок, который нам помогал. Я думаю, что, ну, что сегодня это был хороший, была хорошая помощь сегодня на площадке. Чего я боялся больше всего – это пустых трибун. Я хочу всех поблагодарить от лица команды и от себя лично. И спасибо вам всем. Посещаемость не упала, болеют, как и болели, верят в команду. Баскетбол жив, Ивана Франковский и будет жить, поэтому всем большое спасибо. Игра, ну был шанс у нас. Не хочу говорить, что использовали неправильно или с чем-то. Ну, ребята старались, я могу сказать однозначно. Потеряли, я думаю, что еще одного игрока сегодня. Фарсенюк получил травму, я думаю, что на выезд он не поедет. Занимаемся, хочу сразу же сказать, что занимаемся, ищем игроков и я думаю, что в ближайшее будущее вы узнаете, время, в ближайшее время вы узнаете о новичках клуба. Поэтому самое главное, что я же говорю, я вот пришел на игру, и так раз, людей нет, думаю, ну все. А теперь у меня есть оптимизм, у ребят есть, да, могли выиграть, да, старались, ну, не получилось, но есть над чем работать. И сегодняшняя игра показала, тяжело играть без первого номера, тяжело играть там без позиции. Вот, но ребята не опустили руки, старались, поэтому только слова благодарности. Есть ошибки, но это все рабочие моменты, которые можно исправить. Вот. Вашего ассистента нет желания карьеру возобновить? Ну, Думали об этом, думали не столько даже возобновить, Вы знаете, при таком наличии. Вот получает 6 игроков. На сегодняшний день кто-то получает 2, ну, 5 фолов быстро и играть с четвером. Это ну, вот. думали об этом, но пока на сегодняшний день я не думаю, что у нас так все плохо. Я думаю, что будет у нас 10 человек, и будем готовиться и биться в каждой игре. እንንንን <laughs>